Всем привет! Вы на канале Аннелину. Сегодня я буду играть в Murder Mystery. Классно. Кстати, я недавно накопила и купила кое-что. Вот это вот. Мне это очень нравится. Ко мне зашла моя подружка, мы с ней в теме. Вот она, кстати. Эта девочка, она просто скосплеила одного персонажа из аниме. Она хочет играть по звонку, но я сказала, что нет, потому что я видео записываю. Ой, меня девочка убила. Ой. Вот все. Я по лестнице скатилась, как по горке. Вот моя подруга, кстати. Сейчас мы будем выбирать карту. Вот моя самая любимая карта. Это моя самая любимая карта. Так, кто же я? Я Инноцент! Ура! Ладно. Инноцент. Опять, как всегда. Меня Мартер чуть не убил. Но он меня вот-вот сейчас убьет. Это я знаю. Точнее, она, а не он. Кто тут мочу пролил? Испугалась. Вот она. Я ее не увидела. Ну, молодец, девочка хорошо играет. Ой, я тоже так умею. Во. Ой, я хочу эту карту. Ну ладно, проголосуй за эту. Потому что моя подруга за эту проголосовала. Так, надеюсь, хотя бы шериф. Но нет, я Инноцент. Эта девочка подозрительная. Хотя тут все подозрительные. Я увидела Мардера, кажется. Вон она там, она кемпер. Она там поджидает кого-нибудь. Они тимеры. Ну ладно, я тоже тимерша. Что-то она не идет убивать. Может, она там поджидает? Я тоже так умею, как этот мальчик. Классно танцуем. Сейчас, наверное, Мардер придет. Вот и Мардер. Нет, там тупик. Блин. Она ушла. Слава богу. Так. Где она? Время закончилось. Ура! Нет, не время закончилось. Она сама вроде ресетнулась. Нет, это он ее застрелил. Она прощается, моя подружка. Все. Ну вот, как жалко. Вот, офис 2 хочу. Опять. Не успела, ну ладно. Нас 7 человек на карте. Я люблю, когда мало людей. Надеюсь, хотя бы шериф. На этот раз я буду. Не, это лучше. Но я боюсь, что меня застрелит шериф. Потому что в этой карте сложно играть за Мартера. Сейчас еще одну убью. Да как я ее не убила? Я же прям впритык с ней встала. Я прям слилась с ней. Раз. Нет, не бери. Вот, все. Хорошо. В смысле? Что?
Ай, сейчас меня убьют, он про. Еще и невидимость не срабатывает. Где он вообще? А, он прям про. Он меня точно убьет. У меня даже невидимость не работает. А, ну вот сейчас сработало, когда не надо было. Поджидать его буду. Вот он, вот он, вот он. Опа! Ура! Так, кто я? Иноцент. Ну ладно. Всем пока. Всем пока.